словарь, библейский словарь. А. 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 Буквально отец. Так обращался к Богу Иисус Христос, а вслед за ним и первые христиане. Август. Титул римского императора Гая и Юлия Цезаря. Агнец. Ягненок Бараша. Ягнята часто употребляются даже для, для жертвоприношений. Агнчи. Как у агнца. Аир. Под аиром имеется в виду благовонный тростник, произрастающий в Передней Азии. Акриды. Род съедобный саранчи. Алавастровый. Сделанный из алавастров, мягкого поделочного камня алкать, испытывать голод, страстно желать чего-нибудь. Аллилуйя! Видите, Господи! эти слова возглашались в привет к заветному и стали зачинами или окончанием ряда псалмов. Алой – дерево, выделяющее благоволную смолу. Алджипапа аллуй. Алчба. Голод, голод. Страстное желание. Альфа. Первая буква греческого алфавита. Символ. Начало. Аминь. Истина так. Еврейская религиозная традиция предписывает, чтобы человек услышал благословение или проклятие, которым он хочет присоединиться, отвечал. Аминь. Христианская традиция слова «Аминь» стало важным завершением любой молитвы. Анака, Анака, Животное, запрещенное в пищу, как нечистое. Возможно, ведь ящерица. Анафема. Возложенные. В греческом переводе Ветхого Завета этим словом обозначаются «Вещи скот, люди, целые города, преданные заклятию, то есть обделённые для Господа, и тем самым обреченный на уничтожение. В русском переводе выходит в таких случаях сказано. «заклятие», Заклятие. Например, в книге Иисуса Новина в эпоху Нового Завета слово «анафема» приобретает значение «проклятие», «проклятое», «Ангель», «ангель».